Лабрадор по кличке Лу вырастила троих маленьких очаровательных тигрят, которые были оставлены их собственной матерью. Когда детеныши начали подрастать, их пришлось разлучить с собакой, ставшей им приемной мамой. Однако через 2 года произошло нечто невероятное, чего никто не мог себе даже представить. Селин – известный специалист в области охраны животных и окружающей среды. Парень делает все возможное, чтобы помочь братьям нашим меньшим, и всей душой переживает за них. Селин подрабатывает в зоопарке родного города, где он присматривает за зверушками, кормит и заботится о них. Кроме того, помимо работы, юноша не раз спасал попавших в беду животных. Однажды по дороге на работу Лу видит на дороге грязного, брошенного на произвол судьбы щенка лабрадора. Парень не может пройти мимо малыша и забирает его с собой. Селин пристраивает щенка в зоопарк, где тот сможет получить надлежащую заботу и уход и вырасти настоящим защитником территории. Селин называет щеночка Лу, которая оказывается девочкой, и быстро становится любимицей всех сотрудников зоопарка, благодаря своему добродушному и игривому характеру. Преданная Лу повсюду следует за своим спасителем и хозяином, и с интересом смотрит на огромных хищников, сидящих в клетках. Селин состоит в нескольких организациях, которые занимаются спасением диких животных по всей планете. Сотрудники этих организаций часто звонят парню и просят пристроить очередного брошенного или больного зверька в зоопарк или приют для животных. А Селин делает все возможное, чтобы помочь братьям нашим меньшим и облегчить их страдания. Через 3 года после спасения Лу сотрудник благотворительной организации звонит юноше и рассказывает о 3 маленьких тигрятах, которые остались без мамы-тигрицы. И если малышам немедленно не помочь, то, скорее всего, они погибнут. Селин думает, как помочь бедняжкам. Хотя для парня это необычная практика, ведь он привык спасать птиц и городских животных размером поменьше. Юноша оперативно организовывает для детенышей новое уютное жилище в зоопарке, где он работает. Остается решить самую главную проблему – как накормить малышей, которые совсем недавно появились на свет и отказываются пить молоко из бутылочки. После того, как местные ветеринары убеждаются, что тигрята ничем не болеют и способны вырасти в больших грозных тигров, Селину приходит в голову сумасшедшая идея. Юноша заводит в клетку с 3 детенышами свою любимицу Лу, которая, к удивлению остальных сотрудников зоопарка, не только не прогоняет тигрят, но и приближается к малышам, обнюхав каждого из них по очереди. После этого доброжелательный лабрадор показывает детенышам, что она не представляет для них угрозы, а потерявшая мать тигрята с удовольствием прижимаются к ее мягким пушистым бокам. Лу, у которой не так давно родились собственные щенки, позволяет тигрятам напиться своего теплого и чрезвычайно вкусного молока, а голодные малыши сразу набрасываются на угощение и никак не хотят отпускать от себя большую и добрую собаку. Селин с коллегами с радостью понимают, что его идея оказалась верной, а огромный лабрадор без раздумий проявил заботу и материнский инстинкт в отношении чужих детенышей, признав их за своих и заменив тигрятам потерянную маму. Следующие 3 месяца Лу продолжает кормить и заботиться о тигрятах, словно о собственных щенках, пока малыши немного не подрастут и не станут способны питаться самостоятельно. Благодаря питательному молоку у лабрадора и ее заботе, детеныши очень быстро крепнут и набираются сил, так что местный ветеринар с радостью отмечает, что уже ничто не представляет угрозу для жизни и здоровья брошенных тигрят. Даже когда малыши подрастают и догоняют в размерах свою защитницу, Лу все еще продолжает ухаживать и заботиться о них, как о своих родных детках. А игривая троица считает добродушную собаку своей единственной настоящей мамой. Однако настает момент, когда лабрадору и тигрятам приходится расстаться, так как детенышам пора адаптироваться к жизни с другими представителями своего вида, а их значительно подросшие когти и клыки начинают представлять опасность для приемной матери. Селин не планировал когда-нибудь еще организовать встречу Лу и выращенных ей тигрят, однако спустя 2 года судьба распорядилась иначе. Однажды, прямо в разгар лета, на город обрушивается мощный тайфун, сильнейший за последние годы. Сотрудники зоопарка, в том числе Селин, изо всех сил пытаются защитить своих подопечных от непогоды и отправить каждого из них в безопасное место. К сожалению, непрекращающийся ливень и сильный ветер разделяют Лу с ее хозяином, а обезумевшая от страха собака безуспешно пытается найти укрытие от непогоды. Не найдя хозяина, Лу инстинктивно бросается к вольеру с тиграми и умудряется запрыгнуть внутрь, решив, что это единственный путь к спасению. Селин видит происходящее со стороны, понимает, что может случиться большая беда, и со всех ног бросается к вольеру с грозными хищниками. В то же время Лу начинает пятиться к ограждению, когда 6 взрослых тигров замечают жалкого и насквозь промокшего лабрадора и угрожающе приближаются к нему.
Кажется, что через мгновение мощные полосатые хищники разорвут трясущуюся от холода и страха собаку на куски, когда дорогу им преграждают трое других, молодых тигров. Конечно же, это те самые маленькие тигрята, которых в свое время спасла и вырастила Лу. А теперь настала их очередь защитить свою добрую и приемную мать от острых клыков и когтей своих собратьев. Увидев, что троица молодых тигров по необъяснимой причине встала на защиту собаки, шестерка их более старших собратьев решает не связываться с ними и оставить потенциальную добычу в покое. При этом, когда остальные хищники возвращаются в укрытие, трое молодых тигров не покидают Лу и прикрывают своими мощными телами приемную маму до самого окончания тайфуна, защитив ее от дождя и ветра и показав, что они ничуть не забыли всю ту любовь и заботу, которой она одарила маленьких тигрят в столь необходимый для этого момент. Люди, ставшие свидетелями произошедшего, были удивлены и восхищены той крепкой связью, что появилась благодаря любви и заботе между двумя совершенно разными видами животных, и ни капли не ослабла за 2 года их разлуки.